Програма Тема дня на українському радіо Дніпро. Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо Дніпро». в ефірі. Програма Тема дня в студії ведуча Світлана Огнівенко. Зоозахисники Кам'янського скаржаться у соцмережах на неналежні умови утримання тварин у притулку для тварин Кам'янської міської ради. У яких умовах нині перебувають тварини у притулку і що саме налаштовує зоозахисників? З нами на прямому зв'язку із Кам'янського зоозахисниця Лілія Каліта. І про це ми сьогодні будемо з нею говорити. Нагадаю, ми в прямому ефірі наш телефон 096 447 1303 Тож телефонуйте або пишіть нам на Viber, Повторюю номер телефону 096 447 1303. Отже, за повідомленням Кам'янської міської ради, зараз у багатофункціональному притулку для тварин на вулиці Широкій, 92, нині перебуває близько 300 собак та котів, якими опікується 27 фахівців. Тварини мають належні умови утримання. Притулок забезпечений всім необхідним для надання медичної допомоги. Коштом міського бюджету придбано сучасне медичне та реабілітаційне обладнання. Про це нам повідомила директорка комунального управління Притулок для тварин Кам'янської міської ради. Ради Ярослава Шкутова. Приют был создан решением Каменского городского совета 28 августа 2020 года. 22 октября произошло открытие нашего приюта. Основной нашей деятельностью является создание комфортных условий для существования животных и людей в пределах города Каменского. Видами деятельности основными являются регулирование численности бездомных животных гуманными методами, то есть биостерилизация, а также возвращение в предыдущее место обитания. Было приобретено аппарат ультразвуковой диагностики пациентов, дает возможность так как он такой компактный, переносной, дает возможность оказывать услуги на выезде. С его помощью можно диагностировать сосуды животных, а также внутренние органы. Также было приобретено монитор пациента, жизнедеятельности пациента, который позволяет определить уровень кислорода в крови, сердцебиение, давление, в общем, основные показатели жизнедеятельности при диагностике и подготовке животного к операции. Отже, ми послухали директорку притулку Ярославу Шкутову і пані Лілія. Ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, от що саме не влаштовує зоозахисників зо... зо... і чому в соцмережах з'являються дописи про те, що тварини у притулку гинуть і погано харчуються? Добрий день. Ну на самом деле ніяких комфортних условиях на території приюта для животних і речі бути не може. Как минимум, это отсутствие должностного питания, уборки и содержания животных. Ну, начнем, например, с еды. Если брать по питанию, то на сегодняшний день животные в приюте голодают. Голодают почему? Потому что не происходит закупок корма, которое необходимо животным. Запас, который есть в приюте, он его, наверное, уже, кстати, и нет. Но все это было очень экономно. Животные не доедали, животные истощались. Возникает вопрос, почему так происходит? Понятное дело, что коммунальное это коммунальное предприятие, оно финансируется бюджетом бюджетными деньгами всегда там надо уметь работать, проводить необходимые тендера на закупку кормов и все остальное. Также все закупки мы можем увидеть в сети интернет на сайте Прозора. Мы видим, что в этом году ни одной закупки корма для животных не было. По данным работников приюта, ну, они это говорят но скрыто, так как боятся потерять работу. На сегодняшний день сухого корма вообще э, на приюте нету и все что есть это то что приносят люди как бы благотворительная помощь, но как мы понимаем на 300 животных это конечно же очень мало и этого не хватает. Так же самое хочется отметить содержание животных некомфортное, что я имею в виду. Это самое минимум, что хотелось бы от приюта. Чтобы животные были сыты, чтобы они были не голодные, чтобы они были не холодные. Как они провели эту зиму. Зиму собаки провели в будках, которые не утеплены, будки с щелями. Не было закуплено заранее сена для того, чтобы животным было теплее в морозы. И плюс ко всему, животное мало того, что находится в вольере, оно еще привязано на цепь. Ну и как вы думаете, если зима, мороз, холода, животное не имеет возможности свободно передвигаться, и при этом оно еще и не питается, то, конечно же, наворачиваются слезы на глазах у волонтеров из-за защитников. Поэтому и начали писать в интернет, обращаться к мэру города, пытаться достучаться до него. Хочется отметить, что мы никогда не ссорились, я имею в виду, за защитники с властями города. Мы наоборот всегда дружили и пытались идти друг другу навстречу. Почему такое сейчас происходит? На, по нашему мнению, основная ошибка состоит в том, что в приюте на данный момент некомпетентный директор. Директор, который не, не может организовать работу персонала. Директор, который не может организовать необходимые закупки корма. Директор, у которого в приоритете не жизнь и здоровье животных, а красивая картинка для социальных сетей. Каждую неделю на местное телевидение выходят новые репортажи, как уже там все хорошо и все отлично. Но на самом деле это очень большая лодка. Также самое хочется отметить, что директор приюта в интервью рассказывает о закупленных УЗИ аппаратах, мониторах для уровня кислорода и все остальное. Вопрос: а кто этим там пользуется и пользуется ли вообще? В штате Приюта нет компетентного медицинского персонала, который бы умел пользоваться этой аппаратурой. Да, закупили, да, это стоит красиво на полочке, но животным от этого совершенно не легче. Когда мы начали обращать на все это внимание и бунтовать, задавать вопросы директору приюта, мы столкнулись с тем, что просто всех защитников, ну, по крайней мере, 99,9%, директор приюта лично позаносила в черный список, поблокировала. Поэтому мы, к сожалению, на сегодняшний день не имеем возможности даже отслеживать в соцсетях, что же происходит на территории приюта. Мы не имеем права задавать вопросы. Любые вопросы совершенно нормальные, которые касаются здоровья, ухода за животными, питания и все остальное, встречаются в штыки и человека заносится в черный список. Создается впечатление, что деятельность директора приюта нацелена просто на уничтожение волонтерского движения в целом. Почему это так происходит, зачем это, я ну, не могу сказать, и мне очень жаль, поэтому уже который раз обращаемся к мэру, пожалуйста, поставьте, ну, никто не требует, чтобы там, директором приюта был кто-то из волонтеров, мы не претендуем на эту должность. Мы не против директора приюта лично как э, человека. Э, мы просто преследуем интересы в первую очередь животных и хотим, чтобы соблюдались как минимум необходимые нормальные условия для их содержания. А извините, когда приезжаешь в обед... Э, и ты видишь, что у животных до сих пор не убрано, что в каждом вольере по 10 куча. Это говорит о том, что ну, это не за два часа там все это накопилось, понимаете? Когда щенки сидят в клетках на мокрых тряпках, в собственных фекалиях, в собственных испорожнениях, и они не могут закричать о помощи. И когда ты делаешь эти все замечания, а тебе говорят, что это не твое дело, обращайтесь с письменными запросами. Ну, становится очень печально и прискорбно, к сожалению. Пани Лилия, а вы как зоозахисник маете право отведать притулок? И вы были там останним часом, бачили, что там происходит? Последний раз, когда я приехала, это было... было, воскресенье, меня не впустили на территорию приюта. Во-первых, почему? Там вообще все очень сложно с тем, как попасть на территорию. Ты подъезжаешь к воротам, охранник спрашивает, кто вы, потом охранник звонит, либо самому директору приюта, либо его заместителю, и тогда они уже уточняют, пропускать этого человека или не пропускать человека. Я считаю, меня не пропустили, так как я нахожусь уже в черном списке в соцсетях, и лично директор же меня, конечно, знает, и не в восторге от того, что я все это открыто рассказываю, задаю вопросы, поэтому меня не впустили. После этого я уже туда не ездила, потому что хочется уже добиться смены руководства и налаживать контакты с новым руководителем. Пані Лілія, коли відкривали притулок, ви давали інтерв'ю телеканалам і казали, що все, начебто, добре, і ви дуже зоозахисники і е, громадські організації зоозахисні, ви чекали на цю подію дуже довго і щиро раділи з цього. Мы очень ждали этого. Мы э, очень много проделали работы для этого. То бишь постоянно ходили к властям, просили. Э, власти шли нам навстречу. И, конечно же, когда приют открылся, мы все были очень рады. Я была на открытии. И мы все дружно открывали бутылку шампанского и пили за благополучие нового приюта. Но потом, когда я начала приезжать туда спустя какое-то время и начала понимать, что не все так, как Хотелось бы, как это рисуется. Конечно же, я начала высказывать свои довольства, задавать вопросы. Вот и после этого все пошло. И это касается не только меня. Я же еще как бы делаю акцент на том, что это 99,9% зоозащитников защитников не допускаются. Они в черных списках. У многих у нас там подопечные животные наши. Но когда ты туда приезжаешь, ты не можешь нормально не задать вопросы по поводу вакцинации, а сколько его раскормили, обрабатывали ли его от паразитов. Ну, то бишь, нам вообще не идут навстречу, и мы ничего не можем добиться и не можем понять, почему так все происходит. Так же самое касается, там, например, маленьких щенков. Так, Когда вы писали я... про выпадок каннибализму, что що... да, расскажите да. нам детальнейше. Ну, например, в очередной раз, когда я была на территории приюта, в обиденное время я спросила у работников, а кормились ли щенки. Так вот, к 12 часам дня они еще не были накормлены ни разу, то бишь, ни, ни разу в этот день. После чего я обратилась к директору приюта а, с вопросом, сколько раз вы кормите щенку. На что мне дал был ответ «два раза». Я говорю, ну как же два, если даже в 12 часов дня еще не одного, а когда, когда первый раз, когда второй, и вообще щенков надо кормить не менее четырех раз в день, так как они маленькие, у них там свой обмен веществ и все остальное. Ну, мне ответили, щенков будут кормить два раза, и этого достаточно. И после чего, кстати, через несколько дней после этой беседы случилось происшествие на территории приюта. В будке был обнаружен труп щенка, который ну, по окоченению и внешним признакам уже можно было сделать вывод, что там ему дня 4-5. То бишь напрашивается вывод, Инвентаризацию животных каждый день никто не делает. Сотрудник заходит в вольер, да, например, с щенками, mm -hmm. и он их не пересчитывает. Он не заглядывает в будку. Так вот, когда нашли этого щенка, у щенка уже не было практически половины тела. Почему? Потому что его съели его же собратья, которые были вместе с ним в вольере. В этот же день на территорию приюта был вызван патруль милиции и написано заявление по факту жестокого обращения с животными. Угу. Міліцію поліцію визивали ви, так? Я правильно зрозуміла? Зоозахисники. Угу. Зоозахисники викликали поліцію. Як відреагувала директорка притулку на заяву зоозахисників до поліції? Ну, вона була при цьому інциденті, коли приїхала поліція, вона була ну, як відреагувала. На лю. На всі тема, на всі випросити на все, що захисники говорять. Директор приюта реагує агресивно, вона починає перетлумачувати всю обстановку, обвиняти всіх, але ніколи не признають своєї вини і ошибки. Тобто, можна, можна сказати, що зараз між вами, між захисниками та керівництвом притулку немає конструктивного діалогу, так? Діалог відсутствує вообще. И несмотря на то, что мы не один раз пытались найти все-таки прийти к диалогу, сесть за круглый стол переговоров, обсудить какие-то самые важные проблемы, которые нужно решить животными, основные аспекты ну, сделать акцент, потому что, конечно же, мы прекрасно понимаем, что этот человек тоже без опыта. Ей, ну, если человек не знает, да, как поступить то человек должен хотя бы спросить там у каких-то профессионалов посоветоваться с кем-то прийти к общему знаменателю, потому что цена цена вот этой учебы очень велика за эти месяцы, когда у дня открытия приюта пострадало очень много животных просто потому что человек зациклен лично на своих амбициях, зациклился на этой войне с зоозахисниками и теперь основная деятельность директора это не заниматься какими-то необходимо жизненными важными вопросами животных. А основная деятельность ⁇ это война в соцсетях, блокирование неугодных, оскорбление за защитников и волонтерского движения в целом. Поэтому о диалоге уже речи быть не может. Вот вы зазначили, что тварины в притулку погано харчуются, гинуть, и в нас есть его приводу думка директорки притулку Ярославы Шкутовой. Сейчас стараемся, во-первых, количество теплой пищи увеличены, порции, потому что холодно, им нужно согреваться. И дополнительно поутепляли будочки сеном, приобрели сено. Утепляемся. Ярослава Шкутова сказала, что сбильшена Кількість гарячої їжі також посилене харчування, а будки та вольєри утеплені сіном, яке спеціально закупають в зимовий період. Ось так нам сказала Ярослава Шкутова. Ну могу сказати, що перший раз. Начали они сено закупать уже после вот этих самых жутких морозов в феврале месяца. И то, как закупать. Они, конечно же, опять обратились к жителям города с просьбой помочь в закупке и перевозке сена. То количество тюков, которое, насколько я владею информацией, они закупили, абсолютно недостаточно на, на 300 животных, ну, по миллиметру mm -hmm. стена в каждую будку для галочки, извините, это не утепление будок. И по поводу теплой пищи. На территории приюта есть морозильные камеры, которые закупили местные власти, в которых якобы хранится, хранится мясное. Так, добывает... Она сказала, что э, тварины отримуют кашу с мясом. Ну вот, э, чтобы не ходить далеко и не говорить, там, мне какая-то бабка сказала. Последний раз, когда я там была, я как раз попала именно на кормежку животных. Первый раз в день, это было в обед. Так вот, лично своими глазами видела, как при мне насыпают кашу в миске. В каше мясного не было в априори. Не то, что его там было чуть-чуть, его там вообще не было. Когда мы это озвучили, этот момент в социальных сетях, начали Приют начал отписываться, что нет, там собаки уже повыедали мясо, это самое вкусное, или там были какие-то пупочки, но ну, это просто ложь. Там ничего, мясного не было изначально, просто каша была пустая. Мясо, которое у них хранится в морозилках, оно хранится на какие-то праздничные случаи. Только непонятно, праздники это чьи, праздники для животных или праздники у, у людей. Это мясо хранится для того, чтобы когда приехали журналисты, показать его. Сатирифировать, показать, у нас есть мясо. Но я точно знаю, что закупок мяса, опять же, они не делают, это видно по прозору. То какая-то малая часть мясного, которое приносят люди... Это как бы недостаточно, И поэтому они хранят его в морозилке, чтобы всегда можно было показать. А вот смотрите, как у нас много мяса. На самом деле это мясо до животных не доходит, к сожалению. А как зараз там справы с стерилизацией, с ликуванием тварин? Вот самая основная больная тема – это стерилизация. Как же бороться с численностью бездомных животных на улице, если не проводить стерилизацию? К сожалению, такого еще не было. Но вот, я так понимаю, я не буду утверждать конкретно по датах, но очень давно уже на приюте не проходит стерилизация. Я даже не говорю о бесплатной стерилизации, ее давно не было в городе, но, по крайней мере, пытались как-то хотя бы льготной стерилизации, то бишь оплата шла минимальная только за медикаменты. Ну так вот, на сегодняшний день стерилизации нет никакой. И когда у меня каждый день обрывается телефон, а помогите, тут у нас кошка рожает, а помогите, тут собака привела щенят, а куда их везти, а что с ними делать, а я просто развожу руками. Потому что я не знаю, что с ними делать. В частных клиниках стерилизовать очень дорого, а на приюте стерилизации нет. Почему? Тоже вопрос к работе директора приюта. Ви як волонтери, зоозахисники Ярослава Шкутова, зазначала, що волонтери привозять і з вакцинами допомагають із їжею. Зараз це продовжується. Тобто волонтери можуть привозити якусь допомогу тваринам зараз? Ну от по поводу вакцинації. Когда в тому году став перший вопрос пошла вспышка интерита ужасного, и стал вопрос по вакцинации. Вопрос, почему вы не закупаете вакцину? У вас много больных щенков, это интерит. Где, почему нет вакцин? Никто особо не заботился этим вопросом, пока волонтеры сами не начали собирать на вакцины. И только благодаря волонтерам было закуплено 60 вакцин, которые были отвезены туда в приют, вот. И после этого мы даже не смогли добиться информации, а провакцинировали ли Щенков, сколько Щенков провакцинировали. Потом через определенное время, после первой вакцинации, очень необходима перевакцинация, иначе первая вакцина не будет иметь никакого действия. Но я так понимаю, я не утверждаю, но я так понимаю, и ревакцинации там не было, потому что ну, на вакцины никто не собирал никаких постов не было, это только вот буквально на той неделе у них появились первые публикации про вакцины, потому что уже вот настолько это вся в соцсетях война разгорелась, что начали они делать какие-то движения. Ну, я так понимаю, смертность щенков там была колоссальная. По словам работников, каждый день выносили мешки мертвых щенков, потому что не соблюдается карантин, да, не соблюдается вакцинация, нет необходимого медперсонала, который мог бы ставить катетеры этим щенкам и количество людей, чтобы сидеть с ними на капельницах. Вот такое вот отношение халатное, к жизням животных э, приводят просто в ужас. И когда волонтеры пытались помочь, приезжать там, люди приехали за щенком антиритным и говорят, давайте мы его сейчас заберем, отвезем в клинику частную, пусть его осмотрит ну, профессионал, врач. И люди сталкиваются, нет, мы не отдадим, нет, все должно быть по протоколу, нет, только приезжайте с паспортом. И в итоге, потом, когда этого щенка наконец-то все-таки забрали. Пришлось вывезти вообще в клинику Днепропетровска на рабочую. Сделали этому щенку несколько переливаний крови. И оказалось, что там кроме интерита еще и чума подтвердилась. Mm -hmm. Что делает директор приюта? Вместо того, чтобы сплотиться, провести какие-то необходимые карантинные меры, сделать выводы, почему такая ситуация имела место быть, что делает директор приюта? Директор приюта поворачивает ситуацию в такую сторону, что волонтеры это все придумали, э, волонтеры э, подделали анализ, начала звонить в клинику на рабочую и угрожать им, что она там приедет за журналистами, что такого быть не может. И после такой волосы становится просто дыбом, понимаете? Я так понимаю, ну хорошо, что вспышка чумы не произошла, но никакие меры, я так понимаю, на приюте не были проведены э, по вот, дезинфекции, еще каким-то там необходим, необходимое необходимым движением, чтобы убить вирус. Понятно. Угу. Зрозуміло. Пані Лілі, в в які подальші дії зоозахисники? Ви вже звернулися до мера Кам'янського Андрія Білоусова. Чи в якась є від нього вже реакція, чи ви чекаєте на відповідь від мерії? А... Ну, мы очень надеемся, что реакция будет. А, насколько я знаю, там контракт с Ярославой Шкутовой был переподписан, а, и срок ее деятельности был до конца, а, до 1 марта. А, вот могу ошибаться, либо до 1, либо до 13. Поэтому сейчас ждем 13 марта, и если не будет никаких изменений, то будем пытаться как-то бороться дальше, выходить на митинги. Ну, тобто вы эту справу у нас залишите у Угу. Зрозуміло, дякуємо вам, пані Лілія, нашим радіослухачам. Нагадаю, що ми говорили сьогодні про те, що зоозахисники Кам'янського скаржаться у соцмережах на неналежні умови отримання тварин у притулку для тварин Кам'янської міської ради. Також звертаються до мера Кам'янського Андрія Білоусова, щоб він також втрутився в ситуацію і якось вирішив цю проблему. А з нами на зв'язку була зоозахисниця лі. Лілія Каліта. Дякуємо вам, пані Лілії, що були з нами сьогодні на зв'язку. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішина. Все добре вам. Програма Тема дня на Українському радіо. Дніпро.